Друзья, добрый вечер. Хотел с вами поделиться видео. У меня в семье случилась такая ситуация. Теща несколько недель назад попала под машину. Ее сбила машина, у нее сломано колено, сломано плечо. У нее стоят там сейчас титановые пластины. Ее выписали сегодня из больницы. И нам сказали 3 месяца на восстановление. Так вот, с сегодняшнего дня я начинаю ее усиленно кормить геленфитом и ресторейтом. К этому наборчику я еще хочу добавить, с Германии получил базен, тут цинк дополнительной такой форме. Ну, многие знают, кто не знает, ресторейт это комплекс минералов, которые мы употребляем перед сном, а геленфит это конкретно программа над восстановлением суставной части, для того, чтобы она была подвижная и гибкая. Здесь и хондроитин, и глюкозамин, и медь, и цинк, и целая таблица Менделеева. Ну, кто знает, то есть справочник, в котором полностью все описывается, как этот продукт шикарный работает. Что мы делаем? Мы берем стаканчик, я уже оторвал ресторейт. Насыпаем туда, ну, я знаю сколько, примерно на глаз. И наливаю немножко водички. Активируем ресторейт. Сильно я так его люблю замешать. Запах пошел неимоверный. Это ресторейт экзотик. Есть еще цитрус лимон. Мы ждем, пока осядет пенка. Очень важно по рекомендации немецкой компании размешивать это желательно пластмассовой ложечкой или же деревянной. Вот оператор, который это снимает, любитель ресторейта, иногда 2 раза вечером выпить его. Вот. Открываем базен. Он запечатан. Мы вот так раз. Красиво открываем и ложим. Кладем немножко, размешали и берем геленфит. Почему геленфит? Ну, опять же, по рекомендации немцев, он вот такого вот цвета. Запах, конечно, не очень, потому что он сделан из вытяжки ракообразных. Белок, жиры, глюкозамин, хондроитин, цинк, медь, витамин С и все остальное. И мы его, так не жалеючи, добавляем сюда. Я сам начну употреблять, все-таки не 20 лет. И немножко коленки хрустят. Все, добавляем воды. Сейчас я впервые попробую геленфит, потому что до этого я только его рекомендовал, а сейчас сам еще буду употреблять. Ну, а это понесу бабушке, пусть она выздоравливает. И буду делиться с вами дальнейшим информацией, как она выздоравливает. Потому что врачи сказали, в течение 3 месяцев, не раньше, она сможет ходить и опираться на ногу и на руку. Все, счастливо, до новых эфиров.